Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Макс Ветер, с вами Максим. Привет. Мы с Ромой вновь отправляемся в зону проведения специальной военной операции, чтобы выполнить нашу гуманитарную миссию. С нами еще едет также два автомобиля. Мы чуть-чуть попозже покажем, что это за машины, какой у них груз и кто с нами едет. Обязательно досмотрите это видео до конца, потому что у нас впереди много интересного. 6:30 утра. Наша колонна готова к выезду. Наш бравый экипаж. Я впоследствии о каждом отдельно расскажу поподробнее. Машина загружена полностью до отказа. Единственное, что в Кайроне есть еще место, потому что мы в Усмане будем его загружать. Как сказал один умный человек, вылезет только пакет из Ашана. Это точно, это точно. Ну, я думаю, мы справимся. Если смотрите сейчас это видео, значит, мы успешно выполнили свою миссию, доехали туда, вернулись, я смонтировал, и вы сейчас это смотрите. Ребятам сейчас будем вручать наши шевроны. Мы решили придумать свою такую организацию, которая называется 797-й добровольный волонтерский гуманитарный полк. 797 номер, это чисто по номеру моей машины, это то, что мы придумали. Ну, по остальному названию, думаю, вам вполне понятно, что это такое. Вручается он за поездки и за особый вклад в наше дело. Так, включаем шеврончик наш. А вот есть еще местечко. Не, там нормально. Все, она такая. То, что надо. Все подготовлено. Опа! Готово дело. Значит, у нас это наш боевой медик. Вот у него есть здесь боевой шеврон. Заговаривает хорь матом. Но и Он также... не заговаривает матом, он им думает. Тем эффективнее. И Славе также вручается зелененький. Я тебе найду зелененький. Я думал, всем красивый. Добро пожаловать к нам. 797-й гуманитарный полк. Ну что, погнали? Добрый путь. Хочу сейчас вкратце рассказать про количественный и качественный состав наших экипажей. Нас 6 человек. По 2 человека в каждой машине, чтобы можно было меняться, 2 водителя, чтобы никто не уставал и чувствовал себя хорошо. Кто с нами едет? Какие люди? Это я, Максим Ветер, с механическим клапаном сердца. Рома, он практически защитил уже 4-й дан по айкидо. То есть это человек, который на лопатки укладывал, как его зовут? Ты меня укладывал, Стивен Сигал. Стивен Сигал. Вот так вот. Сам Стивен Сигал укладывал на лопатки Рому. Да. Представляете, да, с кем едем? Нос давал. Было дело. Вот. Затем у нас в команде человек из Вагнера. С нами самый лучший врач в России, по моей версии и версии его пациентов, это Леший Слава, также сотрудник управления делами президента, и еще некоторые интересные люди, которые, если захотят, сами потом про себя что-нибудь интересное расскажут. То есть вот таким боевым составом, абсолютно разношерстным, мы едем сейчас в зону проведения СВО. Что я хотел сказать этим? Что люди абсолютно разные, но у них есть одна цель, одна задача – помочь своим бойцам. Мы не привозим на границу груз и скидываем его и в панике бежим обратно. Нет, мы доезжаем до конца, до конкретно обычных рядовых ребят. Мы им помогаем. Мы делаем, чтобы им стало немного теплее, чтобы им было немного безопаснее, чтобы их рацион немного был разнообразнее. Поэтому абсолютно разные люди движутся сейчас с одной единственной целью, которая их объединяет. Это помочь нашим
русским бойцам. И русским я сейчас не как национальность, а как самоопределение говорю. Только что ребята нам по рации сказали, что у нас проблемы с колесом. У нас пипец какие проблемы с колесом. Решили немного вот в сторону отодвинуть технику и попробовать самим поменять. Мы просто хотели, чтобы аварийный комиссар перекрыл полосу, иначе просто могут нас здесь... Серега, спасибо тебе, что настоял, чтобы мы взяли запаску. Она нам сейчас пригодится. Ну все, справились. Сейчас колесо подкачаем и дальше в путь. Все сделали сами. Ребята у нас молодцы. Экипаж у нас боевой, бравый. Совсем справились. Чуть-чуть отодвинули нашу машинку. Прикрыли ее кайроном. Ну и таким образом осуществили замену колеса. Хорошо, что Сергей, владелец этого прицепа, нам дал с собой 2 колеса про запас. На всякий случай. Вот сейчас едем аккуратненько. Одно колесо у нас левое, зимнее. Нет, левое летнее, правое зимнее. Ну что, первое приключение уже есть. И мы с ним благополучно справились. И наша первая остановка для загрузки. Это в районе города Воронеж. Нам приехал, как всегда, Сергей. А вот он. Сергей, приветствую. Привет! Ребятам, значит, на фронт передаем, значит, супы, новый суп Емеля, там порционно будет 5, в пакете 5 порций, ну и 1 баночка идет консерв, там, ну, там будет в упаковке. Значит, души передаем, свечи окопные, вкусности, мед передаем, ну и хорошее настроение, как говорится. Отлично, спасибо большое. У Сергея, как всегда, забита полностью машина грузом. Сейчас подъедет наш 3-й автомобиль, мы в него перегрузим, все это вам покажем. Ну а сейчас мы заправляемся и немножечко отдыхаем. В очередной раз жители города Усмань, группы «Будем жить» передают гуманитарную помощь для наших бойцов, которые Сергей любезно сюда доставляет на точке нашей встречи. Я хочу от себя лично и от нашего коллектива поблагодарить группу «Будем жить» и вручить благодарственное письмо за активную патриотическую позицию, направленную на укрепление обороноспособности нашей страны и помощь бойцам на фронтах проведения специальной военной операции. Выражаю благодарность группе «Будем жить», Липецкая область, город Усмань. Спасибо вам большое, каждому, всем и каждому, кто осуществляет эту деятельность. Я вот через Сергея передаю это для вас. Ребята это ценят, ребятам вкусно, ребятам от ваших свечей тепло, и они тоже всегда передают огромный привет. Ну, спасибо. А Сергей тоже у нас сегодня просто так не уедет от нас. Как вы уже знаете, мы организовали наш 797-й гуманитарный полк и принимаем в свои ряды всех желающих, всех, кто хочет оказывать посильную помощь для наших бойцов. Пожалуйста, наши двери открыты. У нас есть шевроны, ранее мы уже вручали. Эти шевроны купить нельзя. Некоторые спрашивают, можно ли купить. Нет. Цена этому шеврону — это поездка с нами туда, либо значительный вклад в наше общее дело. Поэтому этот шеврон мы вручаем Сергею за значительный вклад в наше общее дело. Спасибо большое. Спасибо. Это мини-юбилей, 5-я поездка. Да, это мини-юбилей. Поездка. Спасибо. Все, спасибо. Вот машина Кайрон у нас специально под этот груз заточена. Там, конечно, помимо этого тоже загрузка неплохая. Но очень надеемся, что места хватит. И мы сможем взять все.
Маловато. Ну, сейчас как-нибудь утрамбуем. Ух, видели бы вы, как мы вчера грузили. Вытаскивали, затаскивали. Это был... Наверное, надо покупать какой-нибудь дубрёнок, а не газель. Нам нужна большая машина, да. Это так тоже потребно. В очередной раз обращаюсь, если вдруг нас сейчас смотрит кто-то, у кого-то есть возможность предоставить нам либо во временное пользование на время наших поездок, либо просто взять с барского плеча, подарить крупный автомобиль, ну там Газель, Соболь, Буханка, что угодно вот такого типа, было бы здорово, это бы упростило доставку груза для наших бойцов. Целый автомобиль всего полезного для ребят. А поместится ли все? Вот вопрос. Каша. Вот в таких двух коробочках. Отлично, каша пуля. Да, пуля. Ребята оценили рисовое с изюмом. Говорили, что вкусно. А еще багажник куда? Здесь самое сладкое. Мед. И после меда душ. Когда мы в прошлый раз ребятам отгружали мед, они дружно сразу сказали: о, Да, Новый год. обрадовались. Да, ну, Чай попить с медом, милое мы дело. раскидаем, я думаю, тут осталось не так много. Я на это тоже очень надеюсь. Потому что Кайрон уже, мне кажется, сейчас у него из ушей полезет. Выезжаем из Усмани. Все загружено, на удивление, абсолютно все влезло. Погода плюсовая. Заправились кофе, заправились дизелем и чешем дальше в путь. Решили развернуться и поехать все-таки по старой дороге, но чтобы развернуться, нам не хватает радиуса. Сейчас вручную будем оттаскивать прицеп, чтобы выровнять. Мы сделаны словно из стали, мы душами стены ломали, мы видели цель и ни шагу назад. Мы падали, но не сдавались, дышали и вновь поднимались, себя отдавая, мы шли до конца. Зажигая в небе звезды над землей, ты остался, чтобы жить любой ценой. Это вызов твой, главный бой, время побеждать над собой, оставляя всех за твоей спиной. Это вызов твой, это вызов твой. Сделай шаг из последних сил до конца, чтобы знали все, кто теперь герой. Это вызов твой. Мы волю в кулак собирали, мы нервы как цепи ковали, и эти глаза словно пламя горят. Зажигая в небе звезды над землей, ты остался, чтобы жить любой ценой. Это вызов твой, главный бой, время побеждать над собой, оставляя всех за твоей спиной. Это вызов твой, это вызов твой. Сделай шаг из последних сил до конца, чтобы знали все, кто теперь герой. Это вызов твой.
дорога, мы едем. Кругом военная техника, танки, БТРы. Огромное количество. Россия — это мощь, Россия — это сила. Качество фронтовых дорог уже можем оценить своей пятой точкой, а вы по трясущемуся экрану. По картинке трясущейся. Вот, пожалуйста, впереди вновь везут танк. Что это за модель, я не знаю, я в них не разбираюсь. Ну, на внешний вид очень грозный такой, большой и явно уже бывавший в боях. И судя по тому, что его сейчас везут куда-либо, то он в этих боях одержал победу. Но я в свою очередь и вместе с другими ребятами желаю этому танку и всем остальным нашим танкам продолжить специальную военную операцию и одержать в ней победу. Пути, на обратном пути. Вот здесь нас ждет такой красавчик. Танк. Не знаю, что за модель. Кто знает, напишите коммент. Собственно, с Ромой мы сейчас выглядим вот так. Надели бронежилеты, каски. Там, куда мы едем, куда направляемся, очень небезопасно. Ребята на блокпосту нас сейчас проинструктировали, как себя вести, что делать. Будем, конечно же, выполнять все рекомендации. Мы очень надеемся, что нам удастся проехать еще и на другие точки, которые мы запланировали. В общем, эта дорога ведет нас к одной из наших целей, а вон там с той стороны уже фронт. Мы сейчас держим окно открытым специально, чтобы в случае чего услышать вот эти вот Бабу-Ягу, которая шумная, или ФПВ-дрон, заметить успеть. Уже проработали стратегию, куда мы бежим, куда падаем, ложимся, в случае чего. Ну, в общем, как-то тут уже не до бравады. Здесь уже группами собираться нельзя. Видео, возможно, будет какое-то обрезанное, но груз будет доставлен. Мы, кстати, не пристегнутыми сейчас едем. Вот и я, и Рома. Ну, в случае чего, чтобы иметь возможность быстро выбежать из машины. Машина крупная, прицеп, соответственно, нас легко заметить. Как-то так. Здесь еле проезжает Урал, ребята, еле проезжает Урал. Если бы вы видели, не знаю, передает это вживую сейчас камера или нет, если бы вы видели это все вживую, это, конечно, блин. Ну, вон впереди нас Урал едет с солдатами, и он еле едет. Если уж даже он еле едет. А мы на своих машинах едем. И мы проехали. Ура! Маленькая, но победа. Пассажиры наши в каждой машине продолжают наблюдение по рации. Со всеми связался, чтобы смотрели в открытые окна с правой стороны на предмет обнаружения коптеров. А? Я смотрю, как он выглядит, яму где. А он эту лужу из-за препятствия-то не видит. Погода, казалось бы, нелетная, казалось бы. Но мы не будем надеяться на то, что плохая погода и якобы дроны не полетают, потому что буквально недавно вот погиб репортер.
сначала был ранен, потом в больнице позже он, к сожалению, скончался от полученных ранений, потому что в своем репортаже он буквально там за несколько минут до атаки дрона говорил, что вот как здорово, что погода сейчас нелетная, как бы дроны не могут прилететь. Могут дроны прилететь и во время плохой погоды. Поэтому мы на чеку. Едем, смотрим в открытые окна, слушаем. Чувства обострились. Ну, тут как бы, ребята, здесь уже не веселые шутки, веселая дорога. Здесь, ну там фронт, ну там. Макар на связь, Макар на связь. А это не наш? Это Урал впереди, Урал впереди. Не знаю. Не, поехали дальше. Точно не наш, а точно. Ну, если он наш, он поедет за нами. Здесь тут дороги. Макар, Макар. Это Макс Ветер, выйди на связь. Поезда тут вряд ли ходят. Особенно по разбитым рельсам. Че, блядь, блокпост впереди. Ну там точка выгрузки какая-то прямо это, Ага. под открытым небом, бля. Ну все, нам подсказали, куда нам ехать. Все нормально. Слышали взрывы, выстрелы. Это, оказывается, наши стреляют, все в порядке. Наши пусть стреляют. Приехали на точку. Но, возможно, нам сейчас нужно будет догнать одну машину. На самой быстрой машине из тех, которые есть у нас. Мы так колеса не пробьем. Доехали бы до первой точки выгрузки, но пока узнавали, где она находится конкретно, машина, которая, скорее всего, приехала к нам, но не выходила на связь. Я не знаю почему. Она уехала, пока мы разворачивались. Мы сейчас со Славяном сели в его машину, так как она самая быстрая и, как вы видите, хамуха прыгучая. Мы решили попробовать догнать эту буханку, чтобы поинтересоваться, это наш или нет. Просто ребята должны были в определенное время нас ждать. И еще время для ожидания есть. То есть мы не опоздали, мы четко посередине приехали. Ну, в общем, Слав, мы обратно едем потом, как ты думаешь, или нет? Слава у нас отчаянный водитель. Ну, я не боюсь с ним так ездить, потому что я знаю, если что, он сможет оказать мне медицинскую помощь. Ну, или, по крайней мере, констатировать. Да? Из меня херовый травматолог. А, то есть кости ломать не надо, да? Не стоит. Ну ладно, тогда просто покажешь. Славка решит этот вопрос. Слав. Заодно проверишь, да? Нам главное доехать. И еще его остановить, и так нужно остановить, чтобы он это, обогнать. И подрезать. Тогда точно нам хана будет. Обогнать и подрезать. Поморгай, побибикай. И это, поравняйся с ним. А я ему махну тогда. Спросим. Вы когда-нибудь такое видели? Гражданская машина в зоне проведения СВО гонится за военной машиной. Там внутри военные, солдаты с оружием. А мы, короче, устроили погоню за ними. Бля, они на фронт повернули. Бля. Давай за ними. Давай, Бог не выдаст. Бог нам поможет. Ему
это, повернем и дальним поморгай. Привлеки внимание, чтобы притормознули. Они не тормозят. Продолжай, может они и не смотрят по зеркалам. Побибика им еще. Дын-дын-дын, дын-дын-дын, вот так. Вот там тоже блокпост. На блокпосту остановимся. Да. Откуда они будут? Ну, за креста приедут тебе, блядь. В общем, можно сказать, что догнали мы эту буханку. Нет, это не та машина, которая нам оказалась нужна. Ну, постояли с ребятами, пообщались. Очень здорово. Немножечко поделились с ними, конечно же, и гуманитарочкой. Ребята были рады, довольны. Хорошие ребята. Они нам подарили, как сувенир, вот такую штуку. Это, говорит, разобранная монка. Мина, короче. Мина. Ну вот, это будет достойный экземпляр в коллекции музей СВО Макса Ветра. С каждой своей поездки я привожу какие-то сувенирчики, прошу ребят, ну какие-то военные сувенирчики, гильзочки, всякое. И вот, ну чтобы как на память было. И вот где-то эта отработанная монка. Нас должны через границу с ней пропустить, все должно быть нормально. Мы сейчас возвращаемся туда, откуда у нас и началось вот эта гонка. В общем, стоим, ждем ребят. Вышли они на связь. Рядом идет бой, в том числе стрелковый. С той стороны мы слышим. И артиллерия стреляет. В общем, вот так, стоим, ждем. Все, приехали наши ребята. Сейчас будем приступать к разгрузке. Кстати, как выяснилось, азартные игры здесь запрещены. Да, И на посту выкинули покер. Кто заказывал покер? А, да? Да. И после этого покера начали нас трясти, коробки открывать. Спустили новое указание министерства, что азартные игры, алкоголь, блин. Не, ну это понятно, да. Не, ну азартные игры. Главное, выцепил именно эту коробку и все. Наш груз. Он показал вот эту пачку, открывайте. Говорит, выкидывайте. Ну что, выкинули, да? Канаву. А себе, наверное, воишники прыгали. А это мы так ехали, видишь, у нас колесо. Оно было у нас на прицепе. Короче, тоже у вас, да, путешествие? А? Ага, тигр. У нас прокатил бы. Я бы на тигре прокатился. Ну или на БТРе. Спички, блин, а по тебе по дороге потеряли спички. Пацаны аварии, возвращались, бля. Значит, тоже весело было. Да-да-да, это маск-сети. Выгони ее оттуда. Слушай, так, вот это ведро, это со стройматериалами, со скобами, жены вам ваши передавали. Вот такую тяжесть принесли. Ну, нам они нужны очень. Да. Более того, мы играли в Тетрис, перекладывали, вытаскивали вещи, потому что все не помещалось. Медикаменты вам нужны какие? Да, медикаменты, если есть у вас, 5 Чего? И плюс врач под всякие противовирусные. Ой, Короче, у нас Айболит с нами. Он с врач, таблетками, да? Вот Я него врач, все я могу вопросы. даже, Леха, если сходи. кого надо посмотреть, я с инструментами. Да, но у нас
возможности нет кого-то вести. Посмотреть сейчас не пошло. Со Славкой медикамент посмотрим. Да. Всё, Слав, тогда ты это мы медикаменты, а закрываем. у нас теперь в этом бусике. Давай это за колесо потом берите. Дом. А, ну вот они, поехали. Братцы, вот ваши коробочки. Давай. Закрывай. Свой. И это свой. Ну да, может быть, куда-то переложить. Давайте прицеп пока. Дайте туда. А, вот с этого можно еще начать. Вот это. Она достаточно крупная. И вот эти коробки. Ну, не жаль, да, может туда его положить. И все. Так, вот смотри, вот это. Это на блокпосты. На сиденье положи. Да. Это ребята на блокпостах будем раздавать сейчас. Это. И это Мише Захару. Пакеты озоновские, там их 2 штуки. Это детский дом. Тоже, да, пока куда. Давай назад этот прицеп есть там? Давай. Это самый последний приход. Детский дом, сладости. Там из Так. с моей работы, из Института нанотехнологий и микроэлектроники. Это взлому от мышей. Но мы можем поделиться с ребятами несколько штучек дать. Ребята, от мышей клей возьмете? Давайте. Мы на всех, на общее взяли. Теща моя купила, передала, увидела видео, сколько там мышей. Говорит, ребятам, купила, передайте ребятам. Надеюсь, это поможет. Позади нас там идет бой. Слышим периодически. Вроде как гром, но на самом деле это не гром. Это артиллерийские снаряды рвутся. Так, это тоже прицеп. Вой, да. Ой, нам надо будет сделать еще. Так. Да, вот эти Снаряды пошли. Так, интернете. Я сейчас покажу, что где. О, мы, в принципе, сейчас разгрузим, места будет много свободного. Если мы не найдем нигде сегодня в Луганске гостиницы, мы можем спать, в принципе, прямо здесь. Газовые баллончики нужны вам? Это нужно. Одну поделимся, остальное другим. Каждому по коробочке у нас только. Да. Мама моя ехала на дачу, по дороге заехала, купила 5 коробок с баллончиками специально для ребят. Это масло сюда ребятам. Лому. Ребята попросили тазик и ковшик, просто чтобы мыться. А вот лопаты. Лопаты привезли. А Слава, там сейчас вот работа нашего доктора. Мы специально пригласили с собой нашего доктора, замечательного, Славу. Слава самый лучший доктор, как я считаю. Он набрал с собой целую кучу различных лекарств. Он приехал с собой с медицинским оборудованием для того, чтобы при необходимости оказать медицинскую помощь нашим бойцам. А также лекарства. Вот сейчас бойцы принесли лекарства, там всякие против вирусов, гриппа. Сейчас такая погода, что и горло может заболеть у людей, насморк, расстройство желудка и прочее. Поэтому все это он в огромном количестве привез. И помимо того, что мы в госпитале будем это все привозить, также еще и ребятам. Да, 752 полк. Тушенка, да, ребятам по одной пачке на каждое подразделение. Тоже мои коллеги передали. Да, они. Барсук зацепился за сук. Еще, мужики, один мой коллега, ранее он в прошлый раз приезжал вместе со мной. Он делает сало. Он каждому подразделению по куску сала засолил. Это Эдуард передает. В прошлый раз не видели здесь. Нет. Стой. Наверху. Сейчас я держу. Давай. Это как раз коробка, которую у нас вскрыли. Вот она. Вот здесь были азартные игры. Коробка вскрыта. Вот трофеи ребята подарили для моего музея СВО. Из каждой своей поездки я привожу какие-то вещички, какие-то интересные военные экземпляры, вещи. Ну вот
В этот раз ребята мне трофейчик подарили, за что им спасибо большое. Так, мы вроде закончили загрузку. Да, медикаменты. Я просто что хотел сказать, что мы вроде бы как все выгрузили. Вот мы видим здесь достаточное количество груза, все то, что мы брали с собой. Теоретически можно допустить, что где-то какая-то коробка могла заваляться. Теоретически, мы не знаем. Вот, поэтому, если вдруг где-то какая-то коробочка осталась, ну, значит, тогда в следующий раз будет... Да, я просто на всякий случай говорю, что вот мы все открыли, но всякое может быть. А здесь дело не в красноречии, здесь дело в правде. Просто мы здесь еще в том числе, чтобы услышать правду. Правду можно услышать только здесь, вот от бойцов, которые находятся здесь. Не какие-то там телеграм-каналы, не какие-то там блогеры, которые, сидя дома, там что-то анализируют, пишут, а конкретно здесь вот у ребят. И помощь оказать, и правду узнать. Спасибо вам огромное. Как... Всем людям, кажется, огромное спасибо. Вам спасибо, что вы здесь защищаете наш покой. Ну, а мы со своей стороны как можем. Да, очень Тоже. сильно У нас много, таких людей много, которые ездят. Мы едем и из разных регионов нашей страны видим, что... Ну, у нас глаз намет, видим, гуманитарщики едут. Абсолютно с разными регионами. Люди ездят, люди поддерживают наших солдат. По-другому никак, только так. А что они нам сделают с автоматом? Дай. Уйди, врач. Чего с врачом сделать? Лёха, разворачивайся. Ну, потом, когда мир будет, домой вернешься. Что делать? Ну если есть возможность, да, видео делаю. Видео вряд ли. Ну статьи можно почитать. Мама там сказала владеть, она потом ему... Там мои реквизиты, там моя электронная почта, то есть там при необходимости можно будет со мной связаться, там сказать, привет, вот мы с тобой в определенной точке встречались, это я, и, пообщаться, поэтому давай, братишка, береги себя, береги братьев своих, мужики. Мы с вами, мы вас всех поддерживаем. Спасибо за поддержку. Поэтому мы здесь, братья. Удачи вам. Все, До новых встреч, мужики, берегите себя. С победой возвращайтесь, с победой. Возвращайтесь. Сейчас, чтобы вы понимали, какие размеры здесь у ям, чтобы вы посмотрели, как проходит наша колонна здесь. Я специально отбежал вперед, чтобы вам показать, как едут наши обычные гражданские машины. Здесь, при фронтовой зоне, какая здесь дорога. И мы все равно прорываемся на них. Все равно мы преодолеваем этот путь, чтобы привести помощь нашим героям. Вот так. Яма за ямой, километр за километром. Мы движемся к цели. Вот таким образом. Обычные машины, но которые стали боевыми. Надеюсь, ребята меня здесь не оставят. И остановятся. Слышите, бабахает. Это все, как мы приехали, этот бой так и идет. Там и стрелковый бой слышен, а также артиллерия. Вон оно бабахает там, как гром. Ну все, садимся. Теперь нам нужно будет прорваться на две оставшиеся точки выгрузки, точки встречи нашей с бойцами. Весь прикол в том, что у нас мы не знаем. Ух ты, это град едет. Кстати, интересный факт хотел рассказать. Ребята, с которыми мы сейчас встречались и которые нам подарили вот такой трофей, сувенирчик для нашего музея СВО, который мы делаем.
И они рассказали, вы видите, он чистенький такой, да? Аккуратненький, не запачканный, ни в крови, ни в земле. Это все потому, что к ним на позиции приходят солдаты украинской армии и сдаются в плен. Причем приходят по нескольку человек сразу. Собственно, это не с трупа снято, да, это живого человека. Он просто пришел, сдался в плен. И он теперь живой. Представляете? Он теперь живой. Он не лежит вот здесь вот где-то сейчас, в этой жиже. Нет. Он сытый. Он находится в тепле. Он будет у нас находиться до окончания СВО. И если следствие не выявит у него, что у него есть какие-то преступления, что руки у него не в крови, то он поедет до дому, до хаты после окончания СВО. Свободным человеком, живым. Он увидит своих родственников. Вот хозяин вот этого шеврона, он приедет домой, будет жить. Поэтому я знаю, что меня смотрят и граждане Украины. И я хочу обратиться к вам сейчас. Я также вижу видео, как вас насильно мобилизуют в армию. И вы туда вынуждены идти. Да, но потом вот ребята сдаются. И правильно делают. Сдавайтесь к нашим в плен. Даже если вас насильно забрали. Вы можете выйти на радиостанции. Частота 149-200. Вызываете Волгу. И один или с товарищами своими сдаетесь в плен. Вам скажут, дадут подробную инструкцию, куда, как прийти, чтобы сдаться к нам в плен и остаться живым. Не в полях вот здесь быть. Ваше тело не будет танком раздавлено, да? Ваши родственники не будут плакать от того, что вас не будет. Вы будете жить. Граждане Украины, воины Украины, сдавайтесь в плен. Ни к чему эта мясорубка не нужна. Ваше правительство вас просто использует. Вы им не нужны. Вы им не нужны. Вы нужны только как пушечное мясо, не более того. Ваши жизни им не важны. Ваши жизни важны вашим родственникам и вам лично. Подумайте о себе, о своей семье, если она у вас есть. А если нету, то вы сможете ее впоследствии создать. Родить детей, выйти замуж, жениться и жить долго и счастливо. Поэтому, военнослужащие украинской армии, сдавайтесь добровольно в плен, и вы будете живы. В нашем плену солдаты не издеваются, не убивают, не пытают и не делают никаких паскудств. Подумайте об этом, пожалуйста. Казалось бы, зачем мне это надо сейчас вам говорить, да? Ну, по идее, пофигу. Но я как человек вам говорю, чем дольше вы сопротивляетесь, тем больше людей погибает. И ваших, и наших. А оно надо? В любом случае, вы же сами понимаете, что мы скоро победим. Однозначно. Но готовы ли вы умереть? Или остаться жить? Выбор за вами. 149-200. Вызывайте Волгу.